Всем привет, это Доктор, и сегодня мы с вами продолжаем играть в игру Нок-Нок-Тук-Тук. Я восстановил свою психику и готов играть с ней дальше. Ну что ж, вперед, продолжить. Вставай. Умение правильно прятаться необходимо каждому, это давно уже не секрет, это общее место. Я еще с детства достиг особых высот в этом трудном искусстве, чтобы нашли соблюдать одно важное правило. Не смотри, и никто тебя не увидит. Чего я вижу, того нет. Чего я не вижу, того нет. Это странно, но это работает. Так. Ну-ка. Время идет. Я изучил, как играть в эту игру. И посмотрим, что из этого выйдет. Чини. Ждем. Если персонаж закрывает глаза, то нужно ждать. И появляются предметы, за которыми можно спрятаться. Ждем. Никого тут нет. Странно выглядит. Все заперто. Хорошо, никто не проникнет сюда до утра. Мой дом, моя крепость. И смешно так бормочет. Ага, там пролом. Побежали туда. Нельзя, чтобы сюда зашли монстры. Точнее, призраки. Вот. И там пролом. Ждем. Во. Все, кажись, монстры проникли. Снова пролом. Еще вещи появились. Прячемся. Музыка. У него такая странная прическа. Что, не открывается, что ли? Нет, летающее привидение. Летающее привидение. Бежим, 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 бежим. Нет, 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 нет. Фух. А, а.
Это привидение меня ищет. Да что ж ты будешь делать? Это уровень непроходимый. Я ж спрятался. Буду подгонять время. Сначала я думал, что заболел, но это не так. Я ненормален. Мне не кажется компенсация. Вот что это такое. Мне бы уехать на время отдохнуть. Но теперь выйти из дома страшно. Что-то действительно происходит снаружи. То все время стучится в окно. Вокруг дома поляны, деревья на ней не растут. Там пройти нельзя. Ждем. Все? Ждем. Хорошо, теперь все правильно. Вот только свет надо выключать за собой, тогда они не узнают, что дома кто-то есть. Подождите. Мне нужно было отойти на минутку, так что сейчас давайте продолжим. Продолжить. Я видел разлом вот где-то там. Нам нужно подниматься. Не стучаться в моем доме. Теперь надо вниз. Меня обманывают? Наверное, да. Моя психика, наверное, не выдержит эту игру. Нет, все. Это игра не для моих мозгов. Не для моих. Нет, мне просто так кажется, если тяжело бессонница. Нужно уснуть обратно. Так спи! Это последний, наверное, заход в этой игре. Буду тупо тут ждать. Шутка. Открывай.
Хорошо. Ждем. Такое чувство, что кто-то тут побывал. В дверном замке отпечатки губ, как будто дверь поцеловали глиной. Ничего тут больше нету, не хочешь глаза закрывать? Ну ладно. Тварь. Там был призрак. Вот надо бежать туда. Беги. О! Не ломись в дверь мою. Вот, время можно и поторопить. Чё нету? Не хочешь глаза закрывать? Там призрак, пора спрятаться. Я очень напряжен. А время медленно ползет назад. Он что-то хочет сделать. Что-то появилось. Снова призраки сейчас полезут. Ждем. Хоть. Никого нету. Никого нету. Нет. Я не слышу. Время, иди быстрее. Это хорошая игра. Она возвращает в детство. Прячешься и чувствуешь, как время идет назад. Черт! Нет, слушайте, меня не хватит на эту игру, так что извините, пожалуйста, я лучше буду проходить то, на что мои мозги мне позволяют. Так что извини, чувак.
Меня не сбить этими штуками. Я эмпирический человек, я знаю, как устроен мир. Мой разум вздумал проверить меня на прочность. Голоса в моей голове я не слушаю. Если вижу краем глаза в углу, я не смотрю. Извините, но на этом мы с вами закончим. Спасибо, что смотрели, и всем пока.